Запрошую прийняти участь у всіх фестивальних заходах, які проходять скрізь в театрі, на вулицях міста і сьогодні на Грінзоні. І якщо ви, якимось чином не змогли потрапити на фестивальні заходи, когось не побачили, то саме тут і зараз ви можете переглянути щоденники фестивалю все, що відбувалось на протязі дня. Кожний год. удивляют участники, особенно которые зарубежья, удивляют какие-то новые, так сказать, ну, не, как сказать, стиль, что ли, вносят в это самое. Хотя я сам херсонец и наш театр очень достойный всех прежних это самых артистов. Лучшего фестиваля, чем наш фестиваль, нет во всем мире. Конечно же, было бы приятно в нашем городе видеть не только представителей тех театров, которые к нам уже приезжали, но и представителей со всего мира. Фестиваль Мельпомены начал ходить еще с самого начала, как только этот фестиваль организовался. Я еще не пропустила жодной Мельпомены, это такое действие, мы ждем целый год, будем ждать в следующем году. Хочу побывать на юбилейном 20-м фестивале. Желаю фестивалю Мельпомена Таврии цвести и расцветать. Все так же продолжать радовать зрителей, привозить как можно больше новых спектаклей и чуть-чуть щадить организаторов фестиваля. Виват Мельпомена. знаете, с первого дня нахожусь на фестивале Мельпроминотавры, он у нас 18-й, и больше и больше круг участников. А сегодня необычный был спектакль, я сюда даже пригласил, у нас у меня партнеры находятся на территории Херсонщины, с Японии, с Индии. И э, почему выбрал этот спектакль? Потому что это такой интернациональный спектакль. Я думаю, что это наша хорошая экспортная продукция, которую мы можем экспортировать во все страны мира, прежде всего Европу. Я думаю, что это очень будет и для японского, и китайского рынка предпочтение, потому что это культура, это восточная культура. Я был восхищен игру артистов. Вы знаете, она, я, я думаю, неоднократно аплодисменты были в зале. А главное дарить людям радость. Мне кажется, что искусство для этого призвано. А искусство, которым мы занимаемся, оно на сегодняшний день совершенно уникально, потому что мало где можно встретить этот язык, которым мы общаемся со зрителем. Вот, собственно, то, что называется сейчас, вернее, раньше называлось пантомимой. Сейчас это называется визуальный пластический театр, а на самом деле это просто наши наблюдения за жизнью и наше общение с, со зрителями. Вот и все. Ребятам добрый путь, и пусть мы поменотаври, это будет хорошая стартовая площадка для дальнейших успехов данных ребят, и я уверен, на международной арене.